Александр. Михаил. Очень приятно. Так, я так понимаю, вы капитан команды Зомби. Ну, не капитан. Но... Представитель. А, представитель. Представитель. Да. Ну, представитель почти капитан. А, смотрите, сегодня вы встречаетесь с одним из фаворитов. Вы готовы сегодня разрывать? Какой настрой у игроков на сегодняшний матч? Я еще никого не видел, но будем стараться. Мы всегда стараемся на на. Ну, Стараемся выиграть. <с Question> Отлично настроен на самом-то деле. Но мы с кабанами вы же, как бы в лидирующих <с |notimestamps|> позициях. У да. что? Да, что меня вы? на первой игре не было, а мы как раз я уезжал на две недели, и не было. Сыграли, первый там группа сыграли, а второй из наших ошибок было куча и проиграли. Сегодня будет дерби, условно реал Барселона. Эль-классика еще раз повторится. Я вас понял. Так, следующий вопрос. Какие главные преимущества вашей команды над другими в лиге? Нас? Преимущества? Да. Ну, учитывая, что мы собрались как бы только первый сезон, после того, как мы так сказать, то я даже не знаю, какие у нас могут быть преимущества. У нас, как мало, потому что из старой команды зоны нас два человека все. все остальные ходят собраны за неделю до и первой, или даже до второго, второй или третьей да. Поэтому как-то сложно сказать что-то. Я вас понял. Скажите, планируется ли команда третий тайм после матча? Ой, слабо. Ну мы как бы третий тайм, мы как бы время от времени как с тренером собираемся, там чуть-чуть ну, обсуждаем как бы игру, либо, либо там предыдущие, по либо по разбираем. По бокальчику, либо, там, <свес> <Но> по бокальчику <свес> <свес> это сложно сказать, потому что все за рулем, все приезжают, Ну, значит, надо куда-то ехать Конечно, чтобы все бросили машины <свес> и <свес> <свес> хорошо отдохнули, <Это свес> да? надо занимать первое место. А <свес> место. Значит, надо бороться. Тогда уже, это, как бы, Как говорится, все в наших руках. Все, спасибо вам. Спасибо.